Что мы делаем, когда кашель астматический? И не всегда даже кашель, а вот человеку или сложно вдохнуть, или сложно выдохнуть, сделать выдох. Если человеку сложно сделать вдох, то есть не глубокое дыхание, а где-то до середины грудной клетки доходит, тогда берите руку на любой руке, просто начинайте делать массаж вот таким образом, вниз, от большого пальца. Вот пока вы это место не разогреете, вот так и делайте. И вы посмотрите, что вам стало легче. Затем, если вам сложно сделать выдох, тогда вы свою кисть переворачиваете у себя и делаете, трете, делаете массаж, разогреваете в обратном направлении. То есть у вас получается к большому пальцу, уже не к середине ладони, а к большому пальцу.